destinations around the world with Europe's best airline, Turkish Airlines. Добрый вечер. Добрый вечер, говорю всем. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Добрый вечер, дорогие друзья. Добрый вечер, дорогие гости. Turkish Airlines. И нам с вами стоит добавить... Вы знаете эту песню, я надеюсь. Давайте вместе попробуем. We are Turkish Airlines. We are... Спасибо. Нереальный хор просто у нас получился. Уважаемые дамы и господа, дорогие гости, дорогие друзья. На сцену поднимается директор представительства Turkish Airlines в городе Одессе. Встречайте, пожалуйста, доктор Айхан Каджаман. Добро пожаловать! Sayın Başkonsolosum. Уважаемая госпожа генеральный консул. Sayın Başkonsolosluklar. Уважаемые господа генеральные консулы. Sayın Dışişleri Bakanlığı Odessa temsilcileri. Уважаемый представитель Министерства иностранных дел в Одессе. Değerli meslektaşlarım. Дорогие коллеги и гости. Ve misafirlerimiz. İnsanların uçma, kuş olup uçma sevdaları tarih boyunca en büyük hayalleriydi. На протяжении истории самой большой мечтой людей была любовь к полету, желание стать птицей и полететь. 15. yüzyılda Leonardo da Vinci bu hayalleri kağıda döküp şekillendirirken 17. yüzyılda bir Türk Hazerfen Ahmet Çelebi kendi geliştirdiği takma kanatlarla 1632 yılında Galata Kulesi'nden İstanbul Boğazı'na geçip 3358 metre ötede Üsküdar yakasına uçuşu ile dünyada ilk kıtalar arası uçuşu gerçekleştirmişti. 20 Mayıs 1933 yılında 7 pilot, 24 personeli ile Ankara Güvercinlik'te bir çadırda Hava Yolları Devlet İşletmesi adı altında kurulan bu şirket, istikbali göklerde arayanların, sınırları kaldıran, uzakları yakın yapanların, Türkiye'nin yükselen yıldızı Türk Hava Yolları 80 yıl önce 5 uçakla başladığı yolculuğuna bugün 231 yolcu ve kargo uçağından oluşan filosu ile ilk günkü heyecan ve azmiyle devam etmektedir. 5'e düşürerek hizmet kalite çıtasını daha yukarı taşıyacaktır. В соответствии с принятым решением, до 2021 года компания Turkish Airlines, находящаяся по своим показателям роста среди крупнейших авиакомпаний мира, поднимет уровень качества предоставляемых услуг еще выше, уменьшив возраст аэрофлота до 5 лет и увеличив общее количество самолетов до 375 единиц. 1 Nisan 2008'den itibaren dünyanın en büyük havayolu ittifakı olan Star Alliance'a üyeliği gerçekleşen Türk Hava Yolları, hizmet kalitesindeki önemli mesafeler kaydederken, havacılık sektörünün Oscar'ı kabul edilen Skytrax değerlendirmesinde 2011, 2012, 2013 yıllarında üst üste Avrupa'nın en iyi hava yolu şirketi ilan edildi. Peş peşe 5 kez Güney Avrupa'nın en iyi hava yolu seçilen Türk Hava Yolları, uzun uçuşlarda business class yolcularına sunduğu Flying Shift hizmetiyle dünya sıralamasında en iyi business ikram servis ödülüne layık görüldü. Год за годом, 5 раз подряд, избранная самым лучшим авиаперевозчиком Южной Европы, компания Turkish Airlines, благодаря услуге Flying Shift, шеф-повар на борту, предоставляемая пассажирам бизнес-класса на продолжительных перелетах, была удостоена в списке мирового первенства награды «Самое лучшее бортовое питание в бизнес-классе». Elde edilen bu ödüller ile hava yolları yolcuları nezdindeki bilinirliğine dair tercih sebebi olma yönündeki başarısını da tescillemiş oldu. Приобретенные награды закрепили успех в сфере предпочтений и узнаваемости компании среди пассажиров. Küresel sıralamalara baktığımızda, если мы обратим свое внимание на список мирового первенства, то увидим, что dünyada 105 ülkeye uçuşu ile en çok ülkeye uçan hava yolu. Совершая полеты в 105 стран мира, Turkish Airlines является авиакомпанией, которая летает в наибольшее количество стран.
244 destinasyon ile dünya sıralamasında 4. ve Avrupa sıralamasında 1. sıradadır. Осуществляя полеты по 244 направлениям, четвертыми в мире по количеству направлений, куда совершаются рейсы авиакомпаний, и первыми в Европе являются Turkish Airlines. 3000 civarında yolcu taşıdık. В 2013 году, благодаря качеству предоставляемых нами услуг и вашему участию и поддержке, на участке Стамбул-Одесса-Стамбул, где нами осуществляется 11 рейсов в неделю, мы перевезли около 143 тысяч пассажиров, увеличив общий пассажиропоток на 10%. Ve yine ödüller alan business ve comfort классах на 38%. Таким образом, мы успешно завершаем 2013 год. Ayrıca 2013 yılından beri Ukrayna Sivil Havacılığı ile olan görüşmelerimiz 2014 yılında Ukrayna'da en çok bilinen ve tercih edilen hava yolu olarak kalite standartlarımızla birlikte sizlerin de bizlere vereceği katkıları önemsiyor ve desteklerinizi maksimum düzeyde bekliyoruz. Будучи самой известной и предпочитаемой авиакомпанией в Украине, мы придаем большое значение качеству нашего сервиса, вашему участию и помощи, которую вы нам готовы предоставить. И мы ожидаем максимум вашей поддержки в 2014. Благодарю вас за то, что вы приняли наше приглашение. Teşekkür. Спасибо. Я приглашаю на сцену директора международного аэропорта Одесса Виталий Петрович Портянко. Добро пожаловать на сцену и ваши аплодисменты, дамы и господа. Мы очень заинтересованы в стабильной, прекрасной, комфортной компании. Я бы хотел бы сказать такие некоторые цифры. Одну цифру хочу сказать, что мы посчитали за все время эксплуатации воздушных линий Одесса-Стамбул. Было перевезено уже около 1 миллиона пассажиров. Это очень большая цифра, которая, ну, соизмерима с жителем нашего города. То есть, ну, практически каждый житель города Одессы, я думаю, что воспользовался как минимум один раз, некоторые несколько раз, рейсами авиакомпании «Турецкие авиалинии». Я хочу пожелать турецким авиалиниям новых высот, счастливых лиц пассажиров и только летной погоды. От аэропорта, международного аэропорта Одессы, я буду всемерно содействовать, чтобы наращивали частотность, чтобы мы могли дать все больше и больше услуг нашим пассажирам. Спасибо. Спасибо. Türk Hava Yolları Müdürleri, дорогие директора турецких авиалиний, değerli meslektaşlarım, sevgili konuklar, дорогие коллеги, дорогие гости, bu akşam sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Я сегодня очень счастлива находиться в этот вечер среди вас. Türk Hava Yolları yurt dışında Türkiye'nin adını ve bayrağını en iyi şekilde temsil eden bizler için çok değerli ve önemli bir şirket. Турецкие авиалинии являются очень важной для нас компанией, которая представляет должным образом представляет нашу страну за пределами нашей родины. Sayın Odessa Müdürü Dr. Ayhan Kocaman'ın da biraz önce ifade ettiği gibi yolculuğuna 1933 yılında 5 uçak, 7 pilot ve 24 personelle çıkan Türk Hava Yolları bugün 231 uçağıyla 105 ülkeye uçarak dünyada en çok ülkeye uçan hava yolu unvanını da kazanmıştır ve bizim gururumuzdur. Как уже сказал господин Айхан Коджаман, директор турецкой авиалинии, наша авиакомпания начала свою работу в 1933 году. Количество самолетов, которыми наша компания стала выполнять перевозки, было 5 самолетов. Персонал авиакомпании составлял 24 человека, из них 7 пилотов. На сегодняшний день авиакомпания перевозит грузы и пассажиров 231 самолетом и является нашей гордостью авиакомпании, которая является в мире одной из самых лучших. Bir Türk diplomatı olarak gerçekten çok şanslıyım. Görev yapabileceğim her ülkeye Türk Hava Yolları ile uçabiliyorum. Я как дипломат турецкий считаю, что я не очень повезло, потому что я могу летать
в любую страну мира, в которой я буду выполнять свои обязанности в качестве дипломата турецкими авиалиниями. Bu mesleğe 22 sene önce başladım. 22 senedir tayin olduğum her yeni ülkeye, yani hayatımda başlayan her yeni döneme Türk Hava Yolları ile seyahat ettim. 22 года назад я начала свою дипломатическую карьеру. И в течение 22 лет каждый раз переезжая в какую-нибудь новую страну, я пользуюсь там авиакомпанией турецкой авиалинии, а также возвращаюсь в свою любимую страну этой же самой авиакомпанией. Güzel memleketime de hep Türk Hava Yolları ile kavuştum. Söyledim. Güzel ülkeniz Ukrayna'ya da yine Türk Hava Yolları getirdi beni. Я всегда возвращаюсь на свою родину авиакомпанией турецкой авиалинии, а также приехала в Одессу тоже самолетом этой авиакомпании. Bu vesileyle Türk Hava Yolları'nın tüm çalışanları, buradaki herkese, bizi sevdiklerimize en güvenli ve en keyifli şekilde kavuşturdukları için teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Поэтому, пользуясь случаем, я хочу еще раз поблагодарить авиакомпанию турецкой авиалинии за то, что они предоставляют нам такие надежные услуги и всегда обеспечивают нам встречи с нашими родственниками. Teşekkürler. Спасибо всем большое. Спасибо большое. Gerek Kiev, gerek Odessa, Türk Hava Yolları açısından çok önemli iki istasyon. İki istasyondan da çok memnunuz. Halihazırda Kiev'de 16 sefer, haftada 16 sefer, Odessa'da haftada 11 sefer yapıyoruz. Aslında Odessa'da yapmak istediğimiz sefer sayısı 21, Kiev'de yapmak istediğimiz sefer sayısı haftada 28. Ancak sivil havacılık müsaadesi alamadığımız için sefer sayımızı şu an için artıramıyoruz. Otoritelerle konuşuyoruz. Olumlu yanıt alırsak Odessa'da 21, Kiev'de de 28 sefer haftada uçmayı planlıyoruz. Две станции и Одесса, и Киев очень важны. Мы перевозим очень много пассажиров. Как Киев, так и Одесса занимают очень большое место вообще в турецких авиалиниях. Как в Европе, так и в принципе во всем мире. Мы хотим... На данный момент 16 рейсов это Киев и 11 рейсов в Одессе. Мы, естественно, хотим, чтобы рейсов было больше. Мы ведем переговоры на увеличение рейсов и надеемся, что все-таки нам дадут разрешение на увеличение рейсов. Aynı zamanda Kırım'ın tamamından sorumluyum. Buradan ben tüm Kırımlılara bir müjde vermek istiyorum. Mart ayı sonunda günde iki sefer yapacağız. Yani biz güzel Kırım'ı İstanbul'a köprü yapacağız ve İstanbul'dan da dünyanın 105 noktasına, ülkesini 243 noktasına bağlayacağız. Aslında şöyle başlamak istiyorum. Yani biz Ukrayna'ya gelmeden önce Ukrayna'nın bu kadar güzel olduğunu bilmiyorduk. Хочу начать с того, что мы до тех пор, пока мы не приехали в Украину, мы не знали, что такое Украина и все ее красоты не знали. Мы не знали народ Украины. Ben bazen arkadaşlarımla konuşuyorum. Ukrayna'da yaşayan birisi ne Avrupa'da yaşamak ister, ne Amerika'da yaşamak ister ya da ne de dünyanın başka şehrinde. Burası farklı bir ülke. Kültürüyle, insanıyla, görsel şehir güzellikleriyle. Когда я разговариваю со своими друзьями, я всегда им советую жить в Украине. Не в Европе, не в Америке, не в каком-либо другом государстве, потому что здесь действительно проживают культурные люди с богатым наследием, очень богаты как духовно, так и исторически и целостно развиты. İlk önce 2014'te günde 3 sefere çıkmaya çalışıyoruz burada. Şu an girişimlerimizi başlattık. Eğer Ukrayna sivil havacılığı izin verirse bu konuda biz günde 3 olarak buradan uçmayı planlıyoruz. На данный момент самый наш главный момент и наша главная цель увеличение рейсов до 3 в день. En büyük pazarlamam yani 2014 planlarımızdan biri buydu. İkincisi ise
rekabet şartları değişiyor. Artık 2014'te kalitemizi daha iyi göstermemiz gerekiyor. 2014'te kalite vurgulu bir pazarlama yöntemi izleyeceğiz. Первая наша самая цель – это увеличение рейсов. И вторая, так как появляются на рынке очень много соперников, естественно, второй основной целью нашей является показать самое лучшее качество. Качество в рейсах, в обслуживании, еще лучше наше качество сделать в рейсах. Ödüllü bir hava yolu olarak o ödülün gerektirdiği layık bütün servisi göstereceğiz burada. То есть это наша награда будет, если мы покажем во всем самое лучшее качество. Oscar gibi bir gece oldu. Odessa'nın Oscar'ıydı. Получился как вечер Оскара в Одессе.